бальными танцами, выиграл в этом году чемпионат России. Илья Мосин 5 раз в метеоре, волейболист. Илья! Увлекается вольной борьбой. Илья! Тяжелой атлетикой. Михан! Михаил Филатов 3 раз в метеоре, чемпион России по футболу. Константин Кириллов 2 раза в метеоре. Увлечение баскетбол и стритбол. Евгений Яковлев 4 раза в метеоре, увлекается водным поло и футболом. Олег Зубков 13 раз в метеоре, увлекается музыкой и баскетболом. Максим Минаев 12 раз в метеоре, увлекается музыкой и плаванием. И Михаил Челомбенцев Биев, Челомбиев, красивая фамилия. 13 раз в метеоре, увлекается футболом, музыкой и танцами под названием красивым «Харби». Харби. Прошу всех встать. Громко, красиво кричим «Гори, гори ясно, чтобы не погасло». Товарищи вожатые, на исходную позицию вожатые. Приветствуем вожатых, чтобы круг был весь вами. кричим «Гори, гори, ясно». Подходите, вожатый, сразу близко к кругу. Чтобы Сейчас будет сильно не гореть. погасло. Ладно, Гори! классно, круто, отойди. Вожатый, 3 шага вперед к детям. То вас сейчас спины будут гореть.